Всем привет! С вами Али Ахмедович. Сегодня я расскажу о распространенной неисправности автомобиля Toyota Highlander. У нас сегодня автомобиль 2013 года. Неисправность связана с стуком в рулевом валу и своеобразными такими скрипами при старте и при торможении. С чем это связано? Это неисправность шлицевого соединения рулевого вала. Вот можете посмотреть, рулевой вал мы демонтировали. Он состоит из двух частей, верхняя и нижняя, которые соединены изнутри шлицевым соединением. Шлицевое соединение изнашивается и образует определенный люфт, который отражается при езде по неровностям и отдается прям в нижней части салона, ближе к ногам, иногда и передается на руль. То есть такой своеобразный стучок. И иногда он еще отражается именно как, то ли, как даже не знаю даже как вам передать, то ли скрипом, то ли хрустом при старте и торможении. С чем это связано? Верхняя часть кузова соединена с подвеской через подушки подрамника. Рулевая рейка сидит на раме, на подрамнике, а верхняя часть соединена с кузовом. И когда вы притормаживаете, вес нагрузки сдвигает верхнюю и нижнюю часть, и происходит определенное смещение. И это смещение изнашивает шлицевое соединение, и в этом месте, видимо, тефлоновый слой немного стирается, и происходит именно тот скрежет или там скрип, кто как его назовет. В принципе, суть одна, не меняется. И это такая распространенная проблема, особенно автомобилей такого года. Дальше они уже на конвейере поменяли шлицевые соединения, они и сейчас есть по новым номерам замен, они уже идут более уже совершенствованные, более модернизированные, и у них таких проблем не просматривается никогда. То есть меняется вал целиком, и проблема пропадает. Еще, конечно, бывают проблемы с крестовинами рулевых валов нижними. Ну, тут, в принципе, крестовина очень в хорошем состоянии, несмотря даже на пробег 200 с лишним тысяч, но крестовина нормальная. Ну, если крестовина выходит из строя, мы крестовину меняем отдельно, но шлицевое соединение, конечно, отремонтировать в условиях автосервиса, даже в условиях ремонта карданов нецелесообразно. Оно маленькое, стоит не так дорого, и его меняют целиком. Еще такие крестовины рулевых валов на 70-ках Camry мы меняем в последнее время очень часто. Иногда бывает даже 100 тысяч не отходят, и крестовины выходят из строя. Хотя на 50-х, кузовах 55-х, ну 40-х тем более, там 200-300 тысяч как минимум отъезжали крестовины. И на 70-ках и есть такая болезнь. Автомобиль Toyota Highlander 2013 года, замена рулевого вала устраняет именно стуки. Многие, конечно, списывают это на рулевую рейку или на ходовую. Многие даже не обращают внимания на это, но люди, которые прислушиваются и к таким музыкальным слухам, и те, кто не слушает музыку в езде, это замечают сразу. В принципе, отдиагностировать стук можно сразу, но диагностировать хруст шлицевого соединения при старте торможения более проблематично. Стук идентифицируется очень просто. Если, например, рулевой вал стоит на месте, на него дают нагрузку боковую для того, чтобы компенсировать износ шлицевой, и крутят руль. Если стук, люфт рулевой пропадает при нагрузке боковой на рулевой вал, то значит шлицевая изношена. Если он не пропадает, то проблема не в шлицевом соединении, нужно искать дальше или крестовина, или сама рулевая рейка. В принципе, вот такая история. Я думаю, я не первый человек, который акцентировал на это внимание. Много людей с этим уже связывались. Если будут интересующие вопросы по этой теме, пишите. Всем ответим. Всего доброго, удачи.